А вот и вторая серия, в которой знакомятся друзья. И что же будет дальше, вы сейчас увидите. Так. А я проводник в поезде. Но поезда нет пока, а билеты вы уже можете мне показать. Кто здесь без билетов ходит? Показывайте. Кто вы такие? Так, а ты что здесь? Ты на кухне должен быть. Вдруг посуду кто-то захочет помыть, а ты здесь ходишь. Чем будет посуду мыть, если ты тут стоишь? Билет свой показывай. Какой билет? У меня нет билета. Билет такой, чтобы находиться здесь, а не на кухне. Ладно. Я буду самым главным у вас, потому что у меня самая красивая фуражка. Вообще, где ваши фуражки? Чего вы без фуражек в голову мерзнете? Только ты в деревянной шапке ходишь. Пип-пип! Душ на колесах приехал. И кто хочет помыться? 25 копеек сегодня один раз помыться. Заходите только по одному. Тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык. Ой, а кто здесь? Привет! Привет вам всем! Меня зовут Пушистая. Я умею делать вот так. Ой, удивила. А у меня, знаешь, зачем так руки? Чтобы я колесо делал. Вот так. Ой, в голове закрутилось. Ой. Ну все, теперь мы все уже познакомились. И знаете, что мы будем делать? Кто знает, куда мы пойдем? А мы пойдем на рыбалку. Стоп, мальчики, мыться никто не хочет. Мальчики, кто хочет помыться? И что, зря сюда приехала? 25 копеек. 25 копеек и разочек можно помыться. Кто-то будет мыться? Никто не хочет. Даже ты тапок не хочешь. А ты кто такой в тапке? Ой, меня зовут Осленок Миша. Я здесь родился, не могу отсюда выйти. Меня мама наказала, чтобы я никогда из дома не выходил, потому что на улице очень опасно. Там комары могут покусать, например. Я потому в тапочке сижу и никуда не хожу. Ну и сиди в тапке, будешь взрослым, тогда выйдешь. Нечего здесь ходить, здесь только взрослые ходят по улице. Ну что, в душ кто? Кто в душ? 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 Никто не идет в душ. Если никто не идет в душ, давайте тогда пойдем все на рыбалку. Смотрите, здесь рядом есть озеро, где можно ловить рыбу. Всех приглашаю на мое озеро. Кто не хотел мыться за 25 копеек, тот платит 25 копеек за то, чтобы рыбу половить. Проходите. Ой, как у тебя тут красиво. Как красиво, кто здесь есть? Ого, там какой-то червяк отдыхает. А почему там червяк отдыхает? Я бы там лучше прилег. Становитесь в очередь. Становитесь в очередь. По 25 копеек вход. Я первый. Ой, я первый. Сейчас я только стану. У меня ноги такие кривые, что не могу стоять сразу даже. Я тоже хочу. У меня есть 25 копеек, я тоже зайду. Я второй в очереди. И меня, подождите, я такая, как свинья, но вы все равно меня ждите. И я тоже розовая такая, крутая и самая красивая зайду. Только денег у меня нет. Денег нет, дайте кто-то денег. У кого есть деньги? Эй, ты, мочалка, у тебя деньги есть? Мочалка без денег. Ладно, я займу очередь, а потом кто-то вдруг подойдет, будет иметь деньги и меня запустит. Так. Ну ладно, я тоже стану. У меня очень много денег, у меня есть биткоины. И я стану. Я даже могу не стоять в очереди последним, а залететь первым. Так, а я проводник. Вот, наконец-то, я проверю ваши билеты. Показывайте билеты, что вы тут все стали. Где ваши билеты? Какие билеты? Мы еще не купили билеты, чтобы заходить. Ладно.
А вот и вторая серия закончилась. А скоро будет третья серия. Пока вы ждете третью серию, ставьте лайк, колокольчик, чтобы не пропустить выход третьей серии. Подписывайтесь на канал. Это будет самый интересный, самый смешной канал на всем ютубе. Спасибо, друзья, и до новых встреч.